из 615 многоэтажных жилых домов повреждено многоэтажных 224, в том числе с повреждением несущих ограждений 38, разной степени повреждения 5070 квартир, требующие капитального ремонта 1375 квартир, полностью разрушенных квартир от 194 до 378 человек, проживающих в них, в том числе льготная категория 27 квартир. Это данные, которые э, ассоциируются здесь у вас. Частный сектор. Частично полторы тысячи домов, как я сказал, из них 144 льготная категория граждан. Полностью разрушено 200 домов, из них льготная 14, в том числе поселок Семеновка. Согласно заявлению, полностью разрушено 43 дома. Вот такая ситуация. Цифры серьезные, но это еще на основании комиссии, которая работает, обследование и вашим распоряжением она подписана. Только после этого все это дело будет приниматься. А, а у вас на Моя вопроса нет, моя задача вместе с губернатором или я к нему присяжу. Дать деньги городу. Отлично. Это уже делать специалисты у вас молодцы. Что я хочу сказать. Люди, которые возглавляют те коммунальные предприятия, вот они выстроили, надо отдать им должное. Всем. Порядочные люди, я с ними давно работаю. Так что цените. их. Сколько процентов обследования обследовано? Есть цифра? На квартирные дома обследованы все. Угу. по многоквартирным домам дома, по 12

но на многоэтажным домах, на квартирных домах, в принципе, проблем нет. В Комиссии было проделано работа по 90% всех полностью разрушенных домов. Была сделана ставка в первую очередь по разрушенным домам пройти. Сейчас уже занимаемся... Это частные дома, да? и, так, по частному сектору, да. Сейчас занимаемся обходом полностью уже всех, и частично, и которые требуют просто текущего ремонта. Там, где вы и все, уже идем э, полностью берем улицу. Я хожу по улицам все полностью дома. Губернатор был даже на окраине Семеновки. Э, я же не говорю там о глубине и практически. Куда он не заходил? Люди жаловали, что у нас комиссия. Там из пяти домов, где он заходил, или шести, всего лишь один дом подтвердил, нет, что была комиссия. Знаю, что в остальных нет. домах комиссии не было. Я хочу нет. пояснить, почему это так случилось? Когда мы поехали на семировку, а у нас по комиссии семировка закреплена за представителей ПТИ, бригады ПТИ выехали население подняли скандал и просто-напросто для того, чтобы даже не получилось никаких конфликтов, они оттуда выехали. Выехали с Сейчас принято решение, что туда поедет БТЕ, категорически отказывается брать этот участок. Первый раз об этом слышу. Туда едет архитектура наша. Берет но этот участок там, и верхнюю семью, Берегу. в том числе с завтрашнего дня, вроде как сидит. А в чем суть конфликта, непонятно? Суть конфликта просто, ну, у людей разрушены дома, начали говорить, что вот вы тут ходите, это не пишете, это пишете и так далее, вы там в исполкоме просиживаете штаны, ну, не буду я надо провести просто, тоже в том числе, уважаемые депутаты, с вашей стороны, разъяснительную работу. Все равно, без работы по обследованию, мы дальше не сможем попросить денег. Ни с резервного фонда, ни субсидии, ничего. Эту работу в любом случае надо провести. Уважаемые коллеги, тоже прошу всех обратить внимание. Мы очень рады, что здесь сегодня у нас Донецк. Много представителей, но завтра. Донецка освободят. Раз. Второе. Если кто не видел Горловки, я как бы знаю, что там разрушения, на мой взгляд, гораздо больше. То есть я к чему говорю, что многие внимания будут обращены уже и на Донецк, и на другие города. То есть нам бы надо бы поспешить. Есть э, предложение коллегиально выработать э, депутатским корпусом письмо обращения. Э, я предлагаю следующий вариант. письмо обращения написать к э, Сергею Алексеевичу Таруте, нашему губернатору, с изложением волнующих именно депутатам вопросов и э, к первому вице-премьеру э, Гройсману. Чтобы это целенаправленное письмо было не э, именно, к, а именно к Гройсману, который курирует э, все эти вопросы. Поэтому я думаю, что у нас есть, что написать и вынести на сессию именно конкретно по э, тем волнующим нас моментам, то есть те вопросы, которые задают нам люди, чтобы мы могли получить на сегодняшний день, есть ли программа, нету программы, как будет компенсироваться. Я думаю, что на сегодняшний день мы уже сейчас этот вопрос проговаривали на бюджетной комиссии. Нам надо изыскать, наверное какие-то из наших крох, то, что она есть, какие-то средства, э, привлекать сюда специалистов э, финансовых и строительных, и как-то двинуть этот процесс. На сегодняшний день все, что мы будем здесь декларативно принимать решения, им надо давать ноги и жить и там, и в Кабмине, не выходить оттуда, пока не будет принято решение у Гройсмана или еще у кого-то. А так мы на сегодняшний день Таруте что-то, да, задаем да, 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 вопросы. Я, я с вами и полностью нет. согласен. <тут> у вас, письма у вас есть будет? кандидатура, кто согласится заниматься со стороны исполкома этим вопросом? Мы поручим, мы, не мы, надо, мы, не мы, надо мы, спрашивать чье-либо там соглашение. Люди находятся на работе на сегодняшний день. Кто-то из замов должен собираться ехать и не выходить оттуда и работать. Вот и все. Тут не надо говорить, что либо согласие. Очередные письма ничего не решат. Они пойдут да туда же, куда наши. Под а, же железно. Так как тут уже зам губернатора Лукашенко, э, с его приездом э, все сдвинулось с мертвой точки. Мы уже направили пиццу необходимое его бут, и работаем в этом направлении. Когда и как оно будет дальше двигаться, ну я не понимаю. Я первый раз этим. Занимаюсь. Ну я просто к чему. Э, давайте мы просто озвучим для людей, чтобы они понимали. Э, вот мы буквально вчера опять с этим столкнулись. Живет семья. У нее полуразрушен дом. <связать> там один член семьи инвалид, вторая женщина там более-менее пытается. Восстановить они не могут ничего. Им предлагают выехать, где-то пересидеть, то есть пережить. Они тогда задают вопрос, как своим имуществом, хоть какое-то имущество у них осталось. Кто их будет охранять, с собой они вывести не могут. То есть через месяц начинаются то есть, их холода. Люди спрашивают, как в такой ситуации поступать. Что, на что нам рассчитывать? Я вот, и, так, и такие случаи, их, наверное, больше, чем меньше. Как-то постарайтесь э, ускорить этот процесс, потому что люди очень ждут хотя бы кровельные материалы и стекло для того, чтобы оградиться от Никакой компенсации, ни копейки никто не получит, пока не будет. 2500 актов да. о причиненном ущербе, 2500 актов должны лежать. Вот тогда мы можем распределить. Первую очередь, вторую, третью и так далее и тому подобное. Александр Анатольевич, вы исполняете обязанности мэра на сегодняшний день. Кто завтра на оформленную командировку уедет в Киев? И все. Так что, уже есть 2500 актов? Для я того, чтобы были. была эта государственная программа. Мы никогда да. не сможем сделать эту работу своими силами. Да, Мне это потребуется... Просим. Сегодня Мы приняли уже инициативная группа Славянска. 9 или 10 или 12 заявлений. Сейчас мы не перечислим. 12 заявлений. Те, ну, которые хорошо, у нас кто-то из полковника принимает, никто не знает. Мы сейчас принимаем у вот именно те люди, которые мы как волонтеры. Будем выезжать, у нас строительная организация. Вчера разговаривали Вчера. с Чернявским, это зал и с Дмитрием. Они тоже нам, так сказать, получили этим вопросом. Но мы просим помещения, мы бесплатно это будем делать. У нас специалисты высококвалифицированные. И также я, думаю, что у вас есть? Есть. также, я думаю, что есть. Также я думаю, что кто-то должен У ну, них ну... лицензия, лицензия на строительство, думаю, но у не вас на оценку. Есть Лицензия Ваши люди, по месяцу у вас лежат заявления, люди написали о том, что разрушены дома, месяц не приезжает комиссия, не обследуют жилье. Люди до сих пор живут в подвалах, потому что жить им негде. Дом разрушен, муж, он ковальной, живут в подвале. Как прятались в <ж serves> подвале, так по сей день живут в подвале. И к ним комиссия до сих пор не приехала. А вы говорите за какую-то лицензию. Хватит прикрываться за какие-то бумажки и лицензии. Так, пожалуйста, работа будет пусту. Работать не Значит, не рекомендуется. у не будет предпоследствием. Так, пожалуйста, не прекращайте комиссию. Балаган. Общественность. Что вы говорите сейчас? Вы сейчас ни о чем. Я Они по балаган просто разводит и все. все, и все. Вы не У вас хорошие, скажем, порывы, все это очень нормально. Но поймите правильно, все, что сделают общественники, вы, председатели микрорайона и так Мы далее, не это не, не будет принято к и не будет никто не получит. Ну, дайте я закон, ну, дайте я закончу, ребята. Что это все не будет принято. И по этим всем актам ни копейки не будет выплачено. Давайте идти по тому пути, который я предлагаю. Давайте завтра кто? Ну, есть нормальный такой человек Севаш. Пусть завтра едет в Киев. Ну, вот пусть завтра везде. что? Садится и едет в Киев. И сюда вчера на эту тему я разговаривал с Тарутой. Тарута поддержит. Сюда должно приехать 100-150 оценщиков, которые за две недели все сделают. Не надо там ни квартальных, ни общественников. Они сделают по той методике, которая будет приемлема. В по которой можно будет... Просить Простите, деньги. Мы никогда не потянем своим бюджетом. Мы никогда не сделаем эту работу. Есть обещание президента. Есть обещание Яценюка на сегодняшний день помочь Славянску. Так давайте э, перед просьбой покажем им, Правильно. что мы сделали. Что мы... Э, а нужна в первую очередь это оценка ущерба, которую мы сами сделать не сможем. Сделаем ни общественники, никто. Оценку могут сделать вы, мы, кто угодно. Но законную силу она будет иметь, если в ней будут участвовать лицензированный оценщик. И их у нас один на город, один на город. И поэтому в этом вся загвоздка. Вот сейчас есть предложение просто пригласить с других городов. Если не будут присутствовать лицензированные оценщики, не лицензия на строительство, не лицензия на ремонт, что вы Имеете в виду, а именно человек, который получил лицензию на право оценки. Понимаете? Вот таких людей нужно пригласить со всех э, по возможности регионов Украины, которые помогли нам быстро решить этот вопрос. И все.